трудно, проблема трудная. Планета вертится, круглая, круглая. Такие камни здесь. Вот так вот они скатываются. Колесо вообще не может ехать. Это последний участок, может метров на 200 еще остался. Но он такой крутой, идет вообще практически вертикально в гору. Ой, не понимаю. 40 минут толкал сюда мотоцикл. Сначала сам ехал, потом спешился. Потом уже сумки выкинул. Снимаю сумки. Слишком тяжелый. Во-первых, резина слишком такая нецепкая. А во-вторых, здесь как-то надо с разгона, что ли, я не знаю. Ну, в общем, тяжело. Может, на более легких мотоциклах можно здесь проехать. Ужаснулся эфиопом на зло. На двух колесах в их пленительный мир. Мечты красив, реальность узнай. На КТМ я наклею бонсай. Я снял всю одежду, потому что думал, мне сейчас будет тепловой удар. Вспотел. Сейчас женщина позвонила. Бабушка, у которой буду ночевать. Шуза, шумазбазба. Я тут умираю. Она такая, когда вы будете у меня? Бабушка, go to hell. Я не могу дальше ехать, ты понимаешь? Что-то я там сказал, типа, комси-комса. Скатываюсь вниз, ребята. Пока. Передай мне водичку. Дырочка в бутылочке. Я еду в электричке. Люблю твои очки. Такой пассаж, такой винтаж. Я съел сегодня курочку, стал кураж. Друзья, вы знаете, чем я питаюсь вообще? Ни курочкой, нет. Кока-колой и растворимыми супами. 2 йогурта, типа такой бутерброд, манго свежее, немножко полакомиться и 2 яблока. Да? Все, меня сегодня вечером ожидает джага-джага. Будем пировать. Франция — это страна какого-то голода, я не знаю. Вот я так нигде не голодал. Даже в Марокко я не голодал так, как во Франции. Я не понимаю, с чем это связано. Может, просто с тем, что здесь я прихожу куда-то в ресторан, говорю, можно мне пиццу заказать? А они говорят, а мы не работаем. У них там куча народу сидит, короче, как это не работает? Мы типа закрылись. What? Котлетку я там не знаю что. А мы такого не делаем. Да у вас же вот написано на доске там бургер, короче, котлета, там все дела. Не, типа, как-то странно. В магазины все, супермаркеты закрываются 7:30. То самое время, это когда вечером я еду, немножко наслаждаюсь погодой, потому что нету душнилого 35-градусного, да. Приезжаю, бац, закрыто, короче, что такое, что за дела? Все, погнали дальше, короче, сижу на этом, на Бульбастане. Я еду, и мне в нос ударяет вот этот густой сладкий запах трав, цветов, каких-то полевых ягод. Я сразу вспомнил детство, как мы в деревне Молвино ходили вечером после обеда собирать землянику в поля. Запах детства, вот запах такой, значит, природы, свободы. И очень редко иногда в путешествиях бывает такое,
Я этот запах опять чувствую. И сразу у меня вот эта картинка в голове всплывает. Солнце на закате, зеленый ландшафт, где-то далеко пасутся коровки, вот это спокойствие, вот такое блаженство, птички поют. Вот, и у меня в руке вот эти вот землянички, которые мы собирали. Вот, да, что надо еще для счастья. Тихо. Тихо, тихо. Что такое? Не шевелись. Что происходит? Не говори ничего. Чувствуете? Чувствуем. Только что именно? Счастье. Так, друзья, сделаю для вас небольшой обзорчик тех вещей, которые я на себе ношу, когда езжу на мотоцикле. Это не как на велосипеде, да, вот сел в шортах и поехал. Здесь надо иметь специальную экипировку. На голове шлем, относительно простой, но на голове хорошо сидит. Самое главное, что мне нравится, это здесь есть вот такие солнцезащитные очки. Кстати, тут я еще сделал музычку себе. Так, закрыл, открыл, вентиляция. Перчатки тоже очень важная вещь. Сделаны они из кожи кенгуру, в отличие от кожи коровьей. Она более плотная. Если упадешь, например, на асфальт и так вот рукой проедешь по асфальту, то кожа кенгуру стирается не так быстро. Мизинец, безымянный палец, они прошиты вместе. То есть их нельзя двигать отдельно друг от друга, чтобы мизинец не завернулся и не сломался. Соседний палец будет мизинец немножко стабилизировать. Майка. Там, где грудь, сделана вставка специальная, которая не пропускает ветер. В холодные времена она больше помогает. Так называемая черепашка. Это пластиковая защита. Она сделана, в принципе, для мотокросса. Вот, но лучше носить, чем не носить. Жарко, неудобно, конечно. Когда кожа потная, она очень как-то тяжело снимается. Здесь уже приходится жертвовать комфортом ради безопасности. Ну, брюки у меня самые обычные, это джинсы. Хотя есть специальные мотоциклетные брюки, они более толстые, плотные, но хуже обдуваются ветром. Поэтому я вот решил летом, когда такая страшная жара, просто одеть обычные джинсы. У меня тут уже дырка, видите, он на коленях. Так, теперь, значит, переходим к самой интересной вещи. Это так называемые коленные брейсы. Здесь слева-справа сделаны специальные шарниры, и они вот так вот работают. Здесь вставлен так называемый лигамент. Это композитный материал, который повторяет форму вот этого вот соединения, там где мениск. В этом направлении не гнутся больше, останавливаются жестко. Ну потом вот такая вот майка XXL размер, чтобы она наладила на черепашку. Просто оптическая вещь. Не совсем дешевые сапоги, защита пятки от удара. То есть если слетаешь с мотоцикла, вот так вот пяткой, если на асфальт хлопаешься, здесь есть такая защита. Мягкий пластик. По идее он как бы немножечко может защитить, если мотоцикл упадет вот сюда, вот как бы на щиколотке. И они еще водонепромокаемые. Один раз я заехал в болото. Я вот так вот стою в воде, и нога остается сухой, вообще отлично. Все мутанты потенциально опасны для человечества. Пошел вон. Ребята, идиотский смех, потому что я нашел заправку. Последние 5 километров, смотрите, вон она. У меня бензина осталось на 20 километров, даже меньше. Мне нужны только те заправки, где принимают наличку. Карточки-то у меня нет. Вон она, да? А здесь в будочке тетя сидит. Опа, а вот так. У меня есть хорошие новости. Что это такое? Это не просто кусты. Ай, чуть не схватился. А неужели это море? Море. Так, в конец 6-го дня или 7-го, я не знаю, whatever. Я увидел первый раз море, а это значит, что Канны недалеко. Завтра у меня запланирована поездка через Канны и уже в Монако. То есть я завтра уже буду в Монако, друзья. Какой пейзаж, какой пейзаж. А у меня опять мандраж. О май гад, посмотрите, а. Вон оно, где-то там, княжество Утех. Казино, тачки, жизнь кипит. Ой-ой-ой. Вот сейчас по той дороге буду спускаться. Ну все. Let's go, baby. Ребята, новый день.
и новый хайлайт у меня. Дело в том, что я сейчас нахожусь в музее парфюмеров в городе Грасс. Если кто-то из вас читал книжку Патрика Зюскинда «Парфюмер», тот знает, что никто не может называть себя парфюмером, если он не был признан в городе Грасс. Так вот, я сейчас нахожусь здесь, буду совать свой нос во все щели, буду познавать эту прекрасную вселенную парфюмерского. По меркам, наверное, профессиональных парфюмеров я вообще ничего не могу нюхать, потому что у меня ужасный нос, да. Как слепой котенок, я буду тыкаться, все нюхать и делать вид «Вау!». Лимонен, ацетат линолюль, линодоль, индоль, ацетат бензюль. Давайте я смешаю в разных пропорциях эти вещества и посмотрю, что получится. Бергамот! Ты прикинь, да? Большая часть выставки посвящена тому, в каких флакончиках хранился парфюм. Начиная с Древнего Египта, потом к древним грекам и затем уже к римлянам. А сейчас я нахожусь в 18 столетии. То есть это эпоха Ренессанса. И посмотрите, какие уже тогда были нанотехнологии. Это парилка для ног. И главное, что она мобильная. Видите, на колесиках. То есть можно было ее придвинуть под стол. Ты сидишь, занимаешься делами, да, паришь ноги, а там еще в этой парилке всякие масла, благовония, да. Абсолютно лакшери. Посмотрите, вот на вот эту мадмуазель сколько разных типов тушь, покраски на лоб, под глазом, щечки, губы, подбородок, нос. Все надо помазать, припудрить. Короче, я бы давно уже зарапортовался, да? Нет, смотри-ка, а она красавчик. А вот это походный сундучок Марии Антуанетты. Микроволновка, кастрюля, кофемолка, таблетки для кофейной машины, целая куча духов разных, да, ложки, вилки. Да, ну и Wi-Fi тоже она раздавала с этого чемодана. Своим фаворитом, конечно же. Сила рыцаря-джедай – это сила Вселенной. Но помни, гнев, страх – это все ведет на темную сторону силы. Как только ты сделаешь первый шаг по темному пути, ты уже не сможешь с него свернуть.